Такого я вообще никогда не видел. Прям всю раму залепили поролоном. И тут даже. О, ничего себе. Ничего себе. Вот это да. Прям гребенку на уплотнитель поставили. Как нам это надо сейчас будет все очищать. Да. Так, а здесь вот это зачем, интересно? Внутреннюю раму утеплили. Непонятно. Кстати, вот в ответ на комментарий, за сколько мы меняем уплотнитель. Вот это надо сейчас все будет счищать. Вот этот клей весь. Вот так вот по чуть-чуть, вот. Стоит это этих денег или нет? Это все очистить надо, иначе, если не очистить, когда створка закроется, вот эта клейка основа остается, и уплотнитель к ней прилипнет. Откроешь створку, а уплотнитель здесь останется. Надо будет потом приезжать, переделывать. Вот так вот.